Питання раціоналізаторства, охорони патентів, інтелектуальної власності, чи може з ними впоратися жінка? Звичайно, може, тому що це українська жінка це заслужений раціоналізатор України Клавдія Романюк сьогодні в передачі Марічка Ньюз» Ця чудова особистість Поділля. І ми поговоримо про винахідництво, про майбутнє України і про те, якщо ставиш собі за мету якими засобами та стараннями її можна досягти? Я вас вітаю. Сьогодні в гостях у Марічка Нюс дуже визначна особистість і бувшого Радянського Союзу, і Незалежної України. Та жінка, яка, напевно, своєю винятковою здатністю влучно ловити за хвіст наших молодих винахідників і наставляти їх на шлях дійсної цінності їхніх виробів. Пані Клавдія Романюк, заслужений раціоналізатор України з 2002 року, голова обласної організації Товариства винахідників та раціоналізаторів Хмельницької області. Пані Клавдія, наскільки потрібно народитися з таким бажанням допомоги у на одному з найважчих менеджментів у патентному? Чи цьому ремеслі і цій активній допомозі? можно научиться. Добрый вечер. Приятно с вами общаться. Ну, тот вопрос, который вы задали, он сложный для однозначного ответа. Люди рождаются, все одинаково не умеют ни читать, ни писать, ни считать. И когда растут, развиваются и учатся. На дверях Каменец Подольского пединститута по латыни, по-украински написано – учиться требуется житья, и поэтому от того, как человек хочет себя совершенствовать, он то и получает по жизни. Ну а рационализатор это и ребенок, который правильно использует, использует свое время или свои привычки совершенствует, и взрослый человек, который хочет постоянно себя э, совершенствовать. Ну а изобретательство это, наверное, самое древнее ремесло, которое Дано, Это не столько ремесло, сколько это образ мышления, который есть у каждого человека. И в зависимости от того, как он это воспринимает, он такой получает результат. Вы уже достигли первой такой серьезной посады в достаточно молодом возрасте, 26 лет. Розкажіть про цей такий перший досвід очільництва, що було до того і як він, в принципі, став вам у нагоді в подальшому розвитку від себе як працівника, як професіонала? Ну, к цій должності начальника відділу я прийшла як-то независимо швидко, тому що завод був молодий, ми прийшли молоді, це був автомат, який тільки почав розвиватися, ми прийшли на завод, почали працювати. Ну, к счастью или к несчастью, я была третьим руководителем, которому было поручено сделать музей. Я его сделала, получила должность, получила людей в подчинении, начала работать с 26 лет. Ну, вот организация производства правильно помогла мне стать руководителем. Захист прав авторив, интеллектуальная властность. Еще 20-30 лет тому цена Напевно, було щось таке, ніби як чудесне, щось закордонне, чи користувалася попитом така послуга як консультування, якою ви займаєтеся, до речі, і дотепер, десять років тому на тому ж рівні, як ви користуєтесь попитом нашої громади, наших підприємців-винахідників сьогодні? знаєте, що та речка знань, она текла всю, всю жизнь. Четвертый или пятый закон, э, декрет советской власти был о изобретательстве. И вот эти все космические заслуги и земные дела, все они делали, делались с подачи изобретательства и рационализации. Консультации до 2001 года у нас были стабильно бесплатные, потому что была система налажена. Потом эти вот проблемы, ну, государственные, не государственные, я не знаю. Да и сейчас можно при желании получить любую консультацию. Я не думаю, что она стоит больших денег. Единственное, что форма собственности поменялась с государственной. Посмотрите, сейчас очень мало предприятий государственных. В основном это частная собственность. А частная собственность по-другому защищает свои Капиталы, и в том числе технический прогресс. Но все равно тот, который хочет, может изобретать, он находит защиту, его защищает, он становится изобретателем. Но сейчас это все сложнее. Но порядок, потому что, вот имея техническое решение, его надо э, подвести к тому, чтобы это стало продуктом. А это большой... Затрат времени, денежных средств не завжди у это есть. Так, є. Наскільки сьогодні це важливо законно отримати та захистити свій патент, і які загрози стоять сьогодні перед винахідником, якщо він упустить такий момент оформлення і не знаю, задумається над тим, що в мене ще є час, можливо, я ще внесу якісь досконалення <кхід> до виноходу, а вже потім. Какие загрозы вы, как, с точки зрения вашего профессионализма, могли бы выделить? Здесь вся сложность вопроса в том, что мы хотим защищать и для чего. Есть такие вещи, которые изначально не подлежат защите. Вот Классический пример – это состав кока-колы. Он не защищен если его защищают, публикация становится открытой, раскрывается содержание. Срок защиты 20 лет, после этого патент становится открытым. Вот сеть американских фармацевтических предприятий, защищая свою продукцию, на период 20 лет выпускают дорогую продукцию. Остальные ждут, когда этот срок кончится, выпускают те же лекарства через 20 лет, дешевле, Каждый вопрос требует тщательного изучения и рассмотрения. Есть вероятность того, что надо защищаться, а есть вероятность того, что защита не нужна, чтобы не раскрыть содержание технического решения. Потому что публикация у нас в патентном ведомстве открытая. Как вот молодой винохидник, або не молодой, в принципе, винохидник, может понять, чи потребует его винахід патенту и... От в ході вашої першої консультації він може про це дізнатися, особисто у вас. Це я зараз на даний момент рекламую пані Клаудію як дійсно професіонала, який досі наголошує, дає консультації потрібним людям, потребуючим цього. Безусловно, Значить, в прошлом році у мене несколько було таких консультацій з молодими предпринимателями. значит не хочу раскрывать суть технического решения, но когда мы сделали предварительный патентный поиск, то есть посмотрели то, что уже создано человечеством за, за определенный период времени, люди сами приняли решение, или надо патентоваться, или нет. В одном случае сказали нет, а в другом случае сказали да. Нет, потому что оно было заведомо известно. А когда известно, то нецелесообразно патентование. А когда это новое и нужное, и человек видит, что конечным результатом это будет какое-то грамотное техническое внедренное решение, хороший товар инновационный, то тогда это требует защиты. Это индивидуально надо смотреть каждый раз, да, с профессионалом, с патентоведом, Потентовер должен пригласить, может быть, ещё специалистов в этой отрасли, чтобы правильную консультацию дать, чтобы не потерять это техническое решение. Можно его потерять на пороге становления самого технического решения. Насколько сегодня такие послуги є затратними? І чи крім вас в місті вам відомі ваші конкуренти чи колеги, як би ви охарактеризували ринок таких послуг? Ну, затратный механизм однозначно. Есть у нас институт интеллектуальной собственности, там есть государственные расценки на эти работы. Но это если работать официально с институтом с нашим патентным. если работать с патентоведом, все зависит от того, что надо делать. Вы понимаете, если это вот дать консультацию, которая ну, не, не требует больших затрат. Обычно у меня эти консультации ну, бесплатные. Я стараюсь помочь изобретателю найти себя хотя бы в патентном поиске. Если это уже серьезный разговор идет о том, что надо провести патентный поиск, значит он стоит определенных ден денег, надо сделать заявочные материалы, государственная пошлина, это все расценки узаконены. Ну и патентовед получает деньги в зависимости опять от того, какой сложности у него вопрос. Ну, можно, наверное, привести много примеров ну, работы хирурга, работы там, любого врача. Ведь аппендицит может быть простой и гнойный. Так и здесь. Техническое решение может быть элементарным а может быть сложным. Это все конкретно, на конкретном примере все рассматривается и решается, находятся оптимальные варианты. Трудно сказать, так я не могу вам даже ориентировочно что-то сказать, не зная объема работы. Просто надо знать, какой объем работы и что за работа. Але от коли ви робите для себе рішення, приймаєте те, що ця консультація надається на безкоштовній основі, молодому винахіднику, з, яким, з якою емоцією, з яким посилом ви це робите. А вони для вас як діти, які намагаються самоствердитися, чи е, показати своє найкраще, своє вистраждане, чи просто такі е, вправні учні? знаєте, я, напевно, як чоловік, який. но живет на этой земле и гордится тем, что он кому-то может помочь, я получаю удовлетворение от этой консультации, я лично. Мне нравится процесс общения, нравится процесс поиска. Это действительно так. И когда молодой, и не только молодой, у меня есть возможность общаться и с маститами-изобретателями, рационализаторами. И когда ты видишь результат твоего, своего труда, что человек понял, что он хочет хочет, понял, как, увидел, как это все можно довести до логического конца, можете поверить мне, что иной раз это, ну, деньги это деньги, а моральное удовлетворение это... Может быть, поэтому я так долго работаю. Что просто получает это удовольствие. И от помощи, и себя поддерживаю этим, свои знания улучшаю. Ви як жінка ми не будемо фокусуватися на вашому віці, але скажіть, якого розміру ваш досвід? Досвід роботи у допомозі. Почему я могу сама сказать, сколько мне лет и сколько я лет работаю? Ну, значит, если с 26 я начала работать, а в июне мне будет 70, <laughs> зная математику, настрою. можно спокойно вернуться к этой проблеме. Я не комплексуюсь на том, что годы так быстро прошли. Единственное, что, к сожалению, вот эта работа, она нужная, полезная, и не все понимают этого, не всегда к этому относятся с позиции знаний, с позиции правильного восприятия. Потом, когда уже поздно, когда уже конкуренты это сделали, и можно было сделать спокойно, к сожалению, бывает и такое. Бывает, что люди... Я вам приведу один очень интересный пример. Много лет назад, ну как много, это лет, наверное, 16 назад, меня пригласили на консультацию на один, я не буду говорить на какой завод, потому что это... Э, Кавертина Таймлайт. Даже, может быть, не так, но не хочу просто говорить. Расскажу вам пример. Значит, меня попросили сделать техническую экспертизу одного технического решения. Значит, я провела экспертизу, сделала вывод, положила руководителю на стол вывод. Значит, в свое время, когда государство Украина только становилось, у нас пять лет был правовой вакуум в патентном деле, а потом стали выдавать патенты без проведения экспертизы по сути. То есть любой автор мог аннулировать этот патент это было все э, сделано для того, чтобы наладить эту систему. Рухнуло все, не было же патентного фонда Украины. Вот меня пригласили сделать экспертизу. Речь шла о миллионе долларов. Я экспертизу сделала, я доказала, что у автора, который получил э, патент э, декларационный, так он назывался, не было права получения этого патента. А он претендовал на доход, полученный от выпускаемой продукции. Продукция выпускалась на экспорт. Речь шла о миллионе долларов. Я по сей день не могу себе простить того, что я не подсказала руководителю, что делать дальше. Он мог этот миллион денег положить в казну завода только потому, правильному решению, которое ему надо было сказать. У меня не стояла такая задача. У меня стояла задача доказать, что патент выдан неправильно. А сказать, что вот возьми, да аннулируй в департаменте выдачи патента. Вот какие вещи, какие объемы, и все это ум. Посмею, напевно, назвать вас королевою винахідників та патентів. А що в королеви з правонаступництвом? Чи маєте ви своїх учнів і чи плануєте комусь передати своє вдале ремесло? Це, мабуть, найбільніше моє місце – це Хілєсова піта. І в моїй житті, і в моєму творчості. К сожалению, у мене цього немає. К моєму великому, великому сожалению, у мене не вийшло. Я не знаю, чому. Було таке життя, але... Не получилось. Ну, возможно, все по Я бачу у вас запал до работы, еще ну, руки-руки. Ну, надо объективно смотреть на все вещи. Да, подрастает молодое поколение. Понимаете, сейчас совершенно другая основа этого. Это бизнес у молодого. И делать, оказывать... Ну, если есть... Была покойная мать Тереза. Здесь у нас... Мы были научены тому, что иной раз надо и оказать и помочь человеку не все не все оценивается деньгами может быть мы вот это колесо перевернем когда вот можно будет оказывать помощь меценатство может быть но я не знаю я не вижу пока у себя такого бы Кроки зробити, ви би побажали нашим вітчизняним підприємствам, підприємцям, винахідникам, щоб не те, що гнатися за європейською мрією, виїжджати, вивозити, як кажуть, інтелектуальний потенціал за кордон і там намагатися добитися визнання своїх винаходів, своїх ідей, а реалізовувати ці. Чудові ви народи, чудові ідеї саме в Україні. І яким чином і до кого звертатися, ну ми вже побачили, що до вас можна, ви приймете. Ком ви ще порекомендували. Знаєте, ну вопрос настільки інтересний, тому що у мене у саме двоє дітей, дві дівчини, два зяті і трудяться, і працюють. То що то говорять, що на Україні очень много. Возможности. Это действительно так. Это не то, что там какая-то э, лозунговая идея. У нас столько невостребованных, интересных решений, но ну, в каждой отрасли. Вот смотрите, э, полчаса назад мы говорили с руководителем вашего предприятия. Лифт европейского образца. Он же делает здесь, на Украине. Он же не поехал ни в Германию, ни в Польшу. Он сделает, делает здесь европейского уровня. Вот это техническое решение. Вот я связана э, с производителями пищевой продукции. У нас, ну, настолько богатое э, поле деятельности. Ну, вот, ну, самое простое. Тыкву не перерабатывают пектины. Значит, корень аира у нас, это такой э, богатый э, материал, э, как... Вот э, как они называются правильно. Вот перец. Перец черный, как. Специи. Специи, да. Корень аира он выше по качеству некоторых вот этих индийских знаков. Mm -hmm. Потом у нас очень интересный способ получения сахара есть растения стевия, стевия. Так. Да. для диабетики да. в душе не? Ну вот, Почему ну, вот, Но такие вещи сами просятся в карман. У нас наша сахарная свекла, которая растет, простите, вот, вот, так, вот так, хорошо растет, у нас же чернозем. Это, ну вообще, вот почему не перерабатывают не на корм скоту, а она лучше, чем абрикосы и, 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 и прочие продукты. Просто ну, надо, наверное, родиться с этим, понимаете, вот это такое емкое слово «хыст». Вот с этим вот надо родиться, и вот иногда смотришь э, такой какой-то вроде маленький, какой-то такой вот худенький, а дела у него большие, и, и дела такие богатые, а другой ходит и говорит, да я, да я, да у него ничего не получается. Клавдия Фонасьева. Mm -hmm. То, что якщо мы вас правильно взразумили, за бажання, та за природне христу, або за набуто знаннями та досвідом В Україні можливе і е, досить успішне винахідництво і майбутнє цієї галузі, так? Однозначно. Не то, що воно возможна, воно має бути, тому що воно наше. Розумієте? Воно наше, воно у нас, воно на Україні. Тоді яке було ваше спільне побажання до прямих учасників сьогоднішніх цього процесу і до майбутніх? Я очень часто повторяю эти слова и скажу сейчас. Все эти, все эти разумные, добрые, вечные, все эти, спасибо вам скажет сердечно весь наш народ. Вот так. С нами была заслужена рационализатор Украины. Пані Клавдия жінка, -винахідник. Менеджер з патентів, людина великого серця і великого мислення, що є на сьогодні важливим. Ми чекаємо на таких людей в нашій студії, тих людей, які розкажуть нашій громаді, що в Україні варто жити, варто піднімати свій край за рахунок своєї молоді, своїх знань і свого українського серця. С вами была Маринчика Ньюс, и мы ждем новых, гарных встреч.